Дикая природа. Шри-Ланка. Сри-Вкустанка называется тут. А это наш зал, кухня, прихожая. Да. Пивцо. Das der Wein, Домашний? das Bier О, по-немецки. и die Limonade. Все, отдыхаем. Плавок нет, а утром покупаться хочется. Сделал себе импровизированный плавательный костюм. Наслаждение. Но, летая над водой, мой квадрокоптер потерял ориентировку и завис на высоте 5 метров. Пришлось звать Андрея, чтобы он принес ветку, и мы могли ее Опять сбить, наверх пошел. летающую птицу. Завис нас квадрокоптер. Над водой нельзя запускать. Не знаем, что делать. Придется фойервер выживать. Лестницей. Да. Будем ждать, пока батарейка сядет.